шумите, не мусорите, не орите на улице, пожалуйста. У нас жилой дом, мы любим наших соседей, они любят нас, пускай так все и остается. Третье правило, самое серьезное и простое, никаких наркотиков в нашем доме быть не должно, они запрещены. У нас есть алкоголь, безалкоголь, еда и прочее. У нас есть дом, здесь у нас уборные, 3 штуки, нет разделения на мужское и женское. Есть ванна, есть стиралка, можно мыться, можно стирать. Все в вашем доступе, главное сначала обратитесь к нам. Пойдемте посмотрим первую комнату, которая у нас есть. Это наша настоечная. Она стилизована у нас под комнату мастерской деда. Это Сергей. Он сегодня внук, который ворвался в его гараж и наливает всем свои вкусные настойки, бутербродики, шанти, селедочка, шпротинка. Все здесь у нас имеет. Собственно говоря, это наша подростковая комнатка. Здесь стоит наш подросток Алексей. Футбол, пивко, закуски, снеки. Все можно узнать у Лехи, что он дает. Здесь есть гитары, ими можно пользоваться, можно играть, петь песни, порубиться там в картишки, шахматы и так далее. Следующая комната – это отцовский кабинет. Роль отца сегодня исполняет нас Илья Александрович. И, собственно, здесь у нас находится реальный секрет алкоголя. Дорогие напитки, которые представлены вот в этом меню газетном прекрасном. Вы можете почитать там анекдоты, всякие такие штуки. Атмосфера маленького спикизи. Заходите, спрашивайте у Ильи, что он тут готовит. И оливочки, конечно, Собственно, это основное пространство дома, гостиная, здесь основной бар. За баром сегодня Никита и Дима готовят для вас напитки, спешлы наши написаны на меню, да, авторские. А так ребята готовят всю классику, что хотите, спрашивайте, рассказывайте, берите. Естественно, символы сердца дома. А рядом с камином тоже жилец нашего дома Игорь. И здесь справа чайно-кофейный стол. Он практически весь бесплатный. Собственно, можете сами себе заварить чаек, кофеек, но капсулу. Итак, добро пожаловать на нашу кухню. Собственно, это наш шеф Максим и Костя. Они сегодня будут вам готовить вкуснейшую еду. Меню с ценами написано на черной доске. Это курилка, вперед, посмотрите, тут пахнет табаком. Давайте. Привет! 2 бутербродика. Спасибо, что пригласил. Это интереснейшее место. Ну что, наши побеждают? Уже все. Победили? Ты удовлетворен? Что ты за 45 минут до футбола хотел бы? Представь, что это будет последний матч в твоей жизни. У тебя есть 45 минут, потом, бомба взорвется где-то. В общем, у тебя есть 45 минут, перед тобой сидит прекрасная женщина. Что сделаешь? Так, все на выбор.
Посмотри на его глаза, Камера любит тебя. Он, кстати, правда классный, очень-очень классный коктейли башит, короче говоря. То есть он Кто? Да? Я или Порекомендуешь? Да, давай, Катя. Все, а мы перейдем к папе, потому что мы застряли в настоечной. Мы Давай дальше- пятерню. Ну давай. Мы не дошли еще до сюда, честно. Давай, приходи, он как бы... Да. Ребят, что заставило вас застрять в подростковой? Молодимся. Молодитесь? Молодимся. А тот, кто сидит еще в застоечной, у нас Застоечная? Его надо настоечной. Знать, чтобы застоять. Что сделать? Что сделать, кто застрял в настоечной? Взять настойки и пойти Уважить его сюда. рюмочкой. Уважить рюмочкой и выпить с ним. Как тебя зовут? Антон. Приятно. А я Лиза. Ну как тебе, дорогая, здесь? Как дома. Наконец-то. Я обрела дом. Юрий, как тебе? Местечко. Бардак. Как вам место? Все супер. А вам? В восторге. В 2018 году мы в составе группы товарищей, включая Александра, вот этого, были в городе Ганновер с целью посетить концерт группы Jimmy Eat World. Короче, заранее билеты мы не купили, потому что мы решили, что купим их на месте. Но когда мы приехали туда компанией в 7 человек, оказалось, что на месте как бы sold out. Билетов нет, все. Переговоры с кассирами не дали ничего вообще. Они сказали, что нам пофиг, что вы приехали из целой России, Беларуси и Украины, но мы вам все равно не дадим билеты, потому что их нет. Мы вышли на улицу и стали грустить. А потом мы решили сначала пойти к музыкантам, которые в то время разгружали свой став, весь аппаратуру и прочее, ну как-то договориться. Музыкантов мы не нашли. Техники, да. Они были в футболках с черепами. Черная футболка с белыми черепами. У меня была футболка футбольной команды Сан-Паули, у которой логотип череп. Класс! Я еще вспомнил, что он работал корреспондентом на НТВ. Я говорю, слушай, НТВшный корреспондент. я говорю, доставь, пожалуйста, свою пресс-карту НТВшную и что-нибудь сделаем. И мы тупо ломимся в служебный вход, говорим, что вот группа приехала снимать концерт с НТВ, Jimmy Eat World в Ганновер. Меня охранник спрашивает, им можно? Я говорю, можно. И мне можно. И мы заходим с ним, возвращаемся, собираем всех остальных и идем на концерт Jimmy Eat World. А могли бы заплатить. Это ваша настойчивость и желание. И тогда все возможно. И ваша настойка. Вообще отец в кабинете. И кто такой отец? Отец человек, который уже пожил, знает, что такое жизнь. Он попутешествовал, поэтому собирал алкоголь из разных стран для своих друзей и готов им делиться.
Поздравляю.